Роман 2, ТВ Зведки Кубань, Валерий. Кубань, Валерий. Кубань. И что там на Кубани у вас бессмертный полк? Че нема? Бессмертный полк. Бессмертный на Кубани. На Кубани. Ну, на 9 травня, там. На, на 9 мая. А, бывает. А, бывает. Так а чем в этом видов на палках? Таскаете? В чем прикол? Родина мать сказала, наверное, так. Понял, понял. Ну, может, у вас есть какие-то вопросы, может, хотите что-то спросить? Я люблю историю общаться. Давайте поговорим, трошки знаю, не все, но чуть-чуть знаю. Может, есть какие-то вопросы? Ну, я пытаюсь изучать для себя территория Украины, территория России, от христианства подниматься вверх. От христианства, то есть от Какого там 988 року? Ну, это кого, фейк, это фейковая дата. Она не подтверждена ни одним документом. А какой даты? Ну, например, 325 год. Первый Вселенский собор Никея. В Константинополе, да? Ну, Никея это император Константин. А первый Вселенский собор был в Никее, То есть это недалеко там от Константинополя есть такой город. И там прошел ну, первый, там христианский первый христианский. Вселенский собор. Вселенский собор. Угу. И вот четыре А вы и... христианин, да? Нет, я атеист. Угу. И в 325 году на Первом Вселенском соборе четыре епархии с территории Украины принимали участие в этом. В соборе? Ну, это Римская империя же была тогда. Ну, да. Це, получается, греки, какие-то греки, грей... кто там с территории Украины, там греки были? На территории... ну, например, одна епархия а, называлась... называлась Скифская епархия. Так и называлась? Ну да. ну, да. Интересно, я этого не знал. Mm -hmm. Поэтому Что это какие партии Херсонская эпарьях. была. Ну не от слова Херсон. Ну не от слова. От слова, Херсон, Херсон а от слова mm -hmm. Поэтому христианство было. Поэтому христианство, uh, грубо говоря, за 500, ну, лет лет, за 500 лет. До 988 mm -hmm. года было уже на территории Украины. Тем более бабушка Владимира была христианка. Mm -hmm. Интересно, интересно. Как вы думаете, почему в 1988 году, когда праздновали тысячелетие крещения, именно КГБшные попы совместно с КГБ организовали этот праздник? Ну, не знаю. Не И не теперь почему-то 100% украинцев мне рассказывают о 1988 году. Ну да, да, сюда-то нам головы было капитально. Сюда то нам было в голову капитально. Там такая основная дата, тут все ее знают, там понимаете, с кем С кем пытаются как бы уже прошло. И как бы уже прошло Украинцы 30 лет украинцы как бы. 988, вот так и осталось. Да, да. Может, да, вы правильно кажется Ну, бачите, я того не знав. Я знав, що був Константин, там римський імператор, що він, можна сказати, взяв під своє крило все то християнство, яке виникло там. де, де, ну, де, де да, там. Ну да, іменно розумієте, суть первого вселенського Собору в Римській імперії, ви правильно, правильно сказали, до 325, до 325 року 35 року християне по-разному молились, по-разному разному по крестили. Да, и да, он... это да. И он объединил и он... церковь в единую христианскую с едиными канонами. Да. И тогда уже христианство распространяется стал... по, по Европе по по в разные стороны. А вот скажите, если а римская, и... империя римская империя крестила Киев, крестила можно, так сказать, можно так сказать или нет? Mm, честно, я не знаю. Не знаю. Ну, если христианство думаю, в Киев, то Римской Киев. Империи. Ну, хиба что Схидная Римская империя, там, империя Ромеев. Мать на вазе, да? Чи, чи, ну что? да. Ну, напевно, можно так сказать. Можно. Честно, я погано знаю. 100 Тем 100 более, Киеве. первые митрополиты в они были константинопольские. Mm. Ну, можно так ну, сказать, не да, не что может. Римская империя крестила Киев. Ну, наверное, можно. А если Римская империя крестила Киев, можно ли Киев назвать на тот момент колонией, провинцией или союзом с Римской империей? Как вы думаете? Ну, я не знаю, просто до чего вы ведете, я непогано в том разбираюсь, я вам не, не подскажу. Тебе. Ну, логически, если, мне просто интересно ваше мышление. Якщо Римська імперія хрестила Київ, чи можна назвати Київ? Ну, типа Русь чи конкретно Київ? Що, про що мовити? Ну, ходіть, може, там територію України, може Русь, може і. Ну, тоді ще Русі не було. Просто я не знаю, воно напевно нічого не значить. То що ну, це ж було давно, і там свої закони були, там свої моменти були. Ну, ну напевно, колонія була, якщо, якщо ну, Константильська митрополити поїхали туди. И там организовали, типа, какую-то епархию, или как правильно называется. Ну да. Это, типа наверное, какая-то частная колония была, или Ну какое-то влияние Может, было. Какое-то влияние. Еще раз. Какое-то влияние было, однозначно, правильно? Ну да, да влияние какое-то да. А вы знаете такого короля России, Данила Романовича, 1250. Ну, да, 1251. Да, это... да, да. да 1250. А кто помазал его направлением? Кто ему дал право управлять королем России? Я не думаю, що Папа Римський, напевно, хтось інший. Папа Римський. Папа Римський. Я знаю, що оце помазання. То от я недавно слухав історію, теж люблю послухати, що, оце, що Папа Римський почав, типа, королів, ну, не то, щоб благословляти, а давати їм добро, Римського Ватикан, почалось з Каролінгів, з, з, Карла, з Карла. З Карла. там в VIII столітті. З Карла Великого. То есть, смотрите, Папа Римский, ну, ну, как бы может быть, не он, но при, при институте Папы Римского в Европе образовалось э, две ветви власти, назовем это так. Где Папа Римский помазывал кого-то направление, а вот эта вот именно советская власть, она уже управляла землей, какие-то законы, какие-то территории и все остальное. То есть, не в одних руках власть была, а в двух. То есть папа римский какими-то своими полномочиями кого-то помазывал, а тот уже управлял. А. На, на местах. Да. То есть если, например, в империи Чингизидов было семейство Чингиз... Чинг... Чингизидов, да, их кого-то там чингисхана выбирали, и он уже единолично управлял. Он уже единолично управлял. Ну, то есть разница управления. А скажіть, Данило Романович, Романович? Он був перший король. Іли були до нього і после нього. Ну, тут знову ж я не знаю, вот я чув тільки про Данила Романовича, вот тільки про нього, що він був король у До нього було чи ні, не знаю. Щось я не чув, щоб були до нього. Тому що він то став королем, коли вже прийшли монголо-татари, прийшли на ці терена, і він ті, туди перемістився. на захід. Ну, смотрите, в 1075, -м 1075, -м. Году, кому? В 1075 году был такой Изяслав Ярославович, сын Ярослава mm -hmm. Мудрого. И Папа Римский точно так же, как и короля Данила Романовича, помазал его на управление королевством Руси в 1075 году. Ну, чесно сказати, дуже цікаво, що то було за історія, що то було за Русь, що це за така держава називаємо, була. Насправді дуже цікаво. Ну то було настільки давно, хоча Римська імперія чи там, просто, Господи, давня Греція ще давніше, класична Греція була ще давніше. якось воно немає якоїсь такої картини, що це таке було, що це за утворення таке було Русь. Я вам погодаюся більше. Да, <связывание> Как вы думаете, кто 300 лет для Привет. Украины писал да. историю? Ну, Московия, Москвия. Российская империя, Россия, Московия, цари, цари, цари Москва. Ну, то есть в Российской империи была своя создала по словам как власть, писать историю. Как надо писать историю. Ну да, да, да. В Советском Союзе была своя власть власть линия, власти, линия партии. Как надо писать. Надо писать историю. І, і тепер ви спрашуєте, по вам ви непонятно непонятна була, історія, була в історія в Україні? Ну так, да. воно зараз потихеньку воно з'являється, ну, там в Ютубі там е, якісь моменти, багато істориків, багато людей щось розказують. Воно зараз так припідкривається. Я взагалі з Росії, я е, з Омська, я в Омську там прожив все життя, от, вчився в російській школі, в саді ходив в, в інституті, вчився в Росії. От, то я більше там. І для мене так, да, зараз знову все відкривається. Ну я думав, що так як мені розказували, я думав, що Русь, типу Росія від Русі, все. А зараз тут трошки в Україні тут по інакшому це все показують, розказують. Но, нові, так сказати, відкриваються грані, нові, нові моменти, яких я не знав. Вот смотрите, по крайній мере, по документам з 1075 по 1349 год. было королевство Руси и всех правителей королевства Руси Папа Римский помазывал направление. А в 1349 году королевство Русь, королевство Русь, королевство, Литовское, королевство Литовское объединились в Великое княжество Литовское. Русское, Жемантийское и все остальное. А как вы думаете, великого князя Литовского кто помазал на направление. Ну, наверное, Папа Римский. Папа Римский. Чуть позже территория Украины вошла в Речь Посполитую. А кто короля Речи да. Посполитой направление? на правление? Папа Римский. Папа Римский. не Я то не знаю, я просто вгадываю. На Угар скажу. Ну, как бы логически понимать. А вы знаете, что такое магдалинское право? Магдебурзьке право, я не знаю, звідки воно пішло, це Магдебурзьке право, але наскільки я знаю, це коли міста дають само самокерування, типу само, самоуправління. Децентралізація, називаємо це так. Децентралізація, так. Да. Люди... Ну, я не знаю, кому вони підчиняються. Це було на території ВКЛ, потім речі. Речі пасполіції. І навіть ще до 1349 року в Королівській Русі вже було Магдебурзьке право. А звідки воно виникло, це не знаєте, звідки воно появилось? Ну, вам От... по названню нічого не говорить. З Макде напевно. <сх> ну просто ну, як да. хто придумав, як воно взагалі взялось? Хто... Ну, хто давав це право, як воно, ти типо... Чи люди собі самі брали? у Как города получали, это там право? правда? Где? Король, например, управляет территорией. Король, например, управляет территорией да? uh -huh. И тут какой-то город получает Махдебургское право. То есть он получается там, грубо говоря, 50% налогов меньше платит королю. Сам управляет городом, выбирает судьи. Выбирает себе власть То есть он меньше подчиняется королю. Uh -huh. Вот как вы думаете, кто? Без понятия. Наделён. Это для меня загадка. Конкретно, навіть не хочу гадати. У мене питання до вас. Хто Як uh, ви думаєте, скільки uh, на думаете, території сколько України до 1950-го року Города имели Махдебинское право. Я знаю, я знаю, Київ мав. Да. Можливо, Львів мав. Да. Там, можливо, Галич. Не знаю. Ну, как вы думаете? 10-20. Тридцать... Ну хоть будет десять. Хоть Ну вы ошибаетесь, больше 120 городов имели Магдебургское право. Самый восточный город, самый город который имел, город, Магдебургское, который имел право Магдебургское право до 1650, 1650 го года. года, это был э, Миргород. Мир, угу. Это самый восточный. Это самый восточный. Угу. Как вы думаете, Магдебургское право, право работало где-нибудь в Африке, право, в Канаде? в Англии, в, я не знаю, в Китае. Ну, в Англии была магна карта, там уже, круче, не жицей. Не, не, мы прав. именно магдебургское право работало или нет? Где-нибудь. Mm -hmm. не, не, в Европе, назовем это так. Ну, напевно, не, раз вы вот такие питания задаете. Напевно не. То есть оно работало на какой-то определенной территории. И с какой-то целью этим городам давалось это право. Mm -hmm. Кто-то его розпространяв, урізая у королей или там князів, влияние на эти города, да, саме дивно, що як королі, і, і, грубо кажучи, власники. Ну, тому що король, або там князь це власник території цієї, ну, да. от як власники своїх земель, так сказати, йшли на то. Ну, вот я власник бізнесу, до мене кто-то прийде и скаже: вот ти людям даш право якесь там, то я скажу, мені до одного місця, <реш> я займається. Да. Представляете? Я классник, я король и а то кто-то их так уламывал. Ну, я вам чуть позже расскажу. я вам чуть позже расскажу. Если связь не прервется. А вот смотрите, в Речи Посполитой и Великой Княжественной Литовской были суды, которые решали земельные дела, уголовные дела. Как вы думаете, по каким законам эти суды судили? По своим придуманным или откуда-то взятым? Ну, я думаю, что прецедентное право, напомно было, как и, как и в Англии, и... Нет, вы ошибаетесь. Прецедентного не было точно. А как? А какое было еще? В судах. Какие еще работают? Кроме Но, прецедентного. Ну, придуманным Не Есть еще так называемое римское право. А ну, римское право, да. И вот в судах, в Речи Посполитой, в Великом Кяревству Литовском суды судили именно на основе фундамента. Это было римское право. Угу. Я вам задам еще раз вопрос. Как вы думаете, до 1650 года территория Украины это была колония, провинция или союз со Священной Римской империей? Где только на территории Священной Римской империи работало Магдебургское право и Римское право. Ну, очевидно, что из нашей разговоры, что это был союз, что это не была колония. Ну, на мой взгляд, это и были границы Священной Римской империи. Я не зря вам указал самый восточный город, который имел Магдебургское право. Это Миргород. Это и были границы меня, и колонии... на Германской нации, она так называется. Насколько я знаю, в 1806 году. Наполеон все. <свистит> Перехрестил все это дело. А Наполеон императором, а Наполеон, императором чего был? Франции. Вы, Вы ошибаетесь. В республике, в республике не, может не может быть императора. Ну, это мне и дивно, как там, так сказать, в республике выникли императоры. Так, а императором, императором чего? А потом, потом республика, потом империя. Так, а императором чего был Наполеон? Ну, скажите, не знаю, честно, не хочу гадать. Вот вы правильно сказали: Священная Римская империя немецкой нации, она загнулась, а Наполеон пытался либо возродить. возродить либо, либо он ее убил, он ее убил. Рим, римскую, римскую, римскую империю. В этом я, сомневаюсь, В этом я сомневаюсь, что он он сомневаюсь. что он ее убил. Он пытался ее возродить, Он пытался, ее возродить. Угу. Он пытался объединить, он пытался и он, был и он был императором именно, именно, именно Европы. Ну, он пытался сделать, он пытался своеобразную, сделать своеобразную Священную своеобразную, в Римскую в Вечер, по империю своим по каким-то своим лекалам. <связывающим> где именно Папа Римский, после того, также Римский, его короновал так императором, да. он пытался что-то там, что там сохранить. Но у него как бы ничего не получилось. Не получилось. Тобто ви хочете сказати, що наділяли, грубо кажучи, Магдебургским правом наділяли Священно Римский империю Император Священно римської імперії. Іменно он наділяв. Мені цікаво, я навіть не знаю. Я знаю, отони були там, отони там в 11 столітті були были императором. Атон был був 7-м в 7-м. Чи, чи в 10-м-11 столі? Ну, скажем, не в 12-м, не в 11-м, это точно. Он был первый император, император Священной Римской Именно о том. И, а, например, кто был императором, грубо говоря, в 14-м столетии, кто был императором Священной Римской империи? Я могу сказать, что в Википедии. Я не в курсе, я не знаю, кто так, там. Да их там ну, например, Габсбург. Вы слышали такие, такую фамилию? Ну да, да, Габсбург, я знаю, да. Ну, вот Габсбурги, они там с переменным успехом. Смотрите, императором же становился да. именно Рейстах... Рейстах. Туда входили люди, которые выбирали императора. А Папа Римский да. его Папа Рим. утверждал. Угу. Угу. И именно Рейстах Убирал на какое-то то есть это император, он не передавался по наследству. Угу. Ну, например, я все думаю, как нагибали короля, например, а это ну, демократия. Как, ну, а как кто ему приходил и рассказывал, что вот сегодня стики ему платят податки, а завтра будут стики платить? Это же было в Магдебурге в 1200 каком-то году придумано вот это Магдебургское право для каких-то целей развития городов, именно торговли, чтобы король не влиял на экономические процессы развития империи. И эти города, если они выполняли какие-то условия, ну, например, Украина например, просит какие-то условия выполнять для вступления в Евросоюз, вступления в Евросоюз угу. то и города по каким-то принципам, это принципам наделялись, этим наделялись этим правом. А как вы думаете, откуда христианство пришло в Москву, Ну, в России, ну, все же очевидно. А в какому году? А Це в какому габіліті? Ну, не знаю, Димі. ну коли там. До 1250 року, до 1240 року, напевно, точно не було, тому що й в Москви ще тоді толком не було. Це вже все після монголів або під час монголів. Ну, під час монголів якось воно. Монголи, напевно, все організували. Погодите, ну если вы сказали, из Руси пришло христианство, как монголы могли организовать? Mm -hmm. Ну что я таки чул, что а это московская вся эта история с христианством, что это монголы так организовали, не? Может я что-то путаю? Ну изначально вы сказали, что из Киева пришло, а теперь поменяли на 180 ну, градусов. Взя, взято, взято було з Києва. Ладно, все, не, не хочу себе запутувати і сам закопувати, давайте скажіть, як по факту було. А ви знаєте хто такі стартеры? Тем более виздок. Тем более, погано знаю цей термін. Чув термін, Ну не знаю, значення не знаю. Ті, які крестились двома пальцями, яких потом садили на кол, зжигали в Избах, вони побежали на Урал тікати. Ну, слышали, да, что-то про них? Да, да, да. Вот смотрите, до 1650 года 100% населения это были именно староверы. Uh -huh. Ну, на Московии, то есть uh -huh. это были староверы. Но в 1650 году Патриарх Никон провел церковную реформу. И только в 1650 году пригласил из Константинополя и из Киева митрополитов, чтобы они в Москве навели порядок в религиозных обрядах. Получается, до 1650 года религиозной связи между Киевом и Москвой не существовало. Как вы думаете, на условный 1988 год, с какими пальцами крестились в Киеве? Двумя или тремя? Не знаю, но ну, понятия не знаю. Но если мы знаем, что в Москве до 1650 года крестились двумя пальцами, и там были своеобразные обряды, то как вы думаете, сколькими пальцами крестились в Киеве? Ну, на двумя тоже нет. Нет. Я объясню почему. Константинопольская церковь – это ортодоксальная церковь, где... За тысячу лет не было никаких церковных реформ, никаких церковных изменений. В этом и заключается ортодоксальность, где они придерживаются именно старых канонов, принятые на Первом Вселенском Соборе в 325 году. И там всегда крестились тремя пальцами. И если Константинополь крестил Киев, то он крестил именно по своим обрядам. В Киеве всегда крестились и крестятся тремя пальцами. В Киеве никогда не было сторонников, которые куда-то от кого-то. Доброе. А я в то взяли взял вот двума пальцами хресты, Вот это ж, видите, разрушает ваш миф о том, что из Киева христианство пришло в Москву. Я же вам говорю, до 1650 года религиозной связи между Киевом и Москвой не существовало. Угу. Вы знаете, что такое Иреховские шапки? Ну да, да, это популярно. Я люблю слушать блогеры, которые рассказывают на этом. Ну, Ивана Грозного было, там была арабская связь, было написано. И вот эти рихонские шапки, их шесть штук, они хранятся в оружейной палате в Москве. И они все описаны арабской связью, и там упоминается Аллах. До Нет, я понимаю, что все это... Що всі ці моменти насправді, ця, ця історія така давня, що воно все нове, що воно все нове і таке. Ну, що 100 років тому по-іншому було, 200 років тому ще по-іншому було, 300 років тому взагалі все по-іншому було. Тоді ще Московія була, там 350 років тому було Московське царство, якесь взагалі все по іншому було, що так Росії ні, ніхто не знав, що таке Росія там, слова такого не було. Потім з'явилось. Вот, я понимаю, что оно все изменится, что все недавнее. Вот, не, буквально все недавнее выныкло, оно таки кажется, что какие-то давние. Добренько, я выбочаюсь, мне уже треба бихты просто. Я то, еще что... один вопрос. Как вы думаете? Между империей Чингизидов и Священной Римской империей могли быть независимые земли. Независимые что? Независимые земли. могли быть или нет? А... Наверное, нет, потому, не потому что они бы туда бы присоединились, або те бы их захватили. Там вариантов-то не было. Поэтому до 1650 года территория Украины, это и была Европа, это и была священная Римская империя. Okay. Не Именно, Именно объединенная армия Европы выгнала, выгнала империю на 1650, на 1650 год, год за Миргород. За Миргород. Да, интересно, на самом деле, очень интересно. дякую вам, буду я идти туда. Дуже вам дякую. Удачи.